Привет, цветочек, и добро пожаловать в мое новое видео. И сегодня у меня в планах убрать мой холодильник и немножко его пополнить. Честно признаюсь, холодильник я не убирала, наверное, месяца 2, а то и больше. Так что мне туда, наверное, будет страшно заглянуть. Ну, короче, досматривайте это видео до конца, будет очень интересно. На счет 1, 2, 3 я открываю холодильник. 1, 2, 3. Да, немножко беспорядок, конечно, присутствует. Да, и сегодня я в этом видео-то хочу все разобрать, что-то и выкинуть, может, просроченное. Может, тут даже будет что-то с плесенью, кто знает. И немножко его убрать. Так, давайте его немножко помоем. И да, не удивляйтесь, что я холодильник мою средством, которое принадлежно для мытья полов. Ну, представим, что это средство для мытья стеклянных поверхностей. И я убрала мой холодильник. Уже от него не воняет, и это плюс. В первую очередь я вам покажу, что я купила. Так, я купила яички, потому что у нас они заканчиваются и остается одна штука. Сыр, курицу. Как вы знаете, что я вегетариан, вообще ничего мясное я не ем. Только все мясное я покупаю для Джейкоба, если что. И соевое молоко. Я молоко обычно сейчас не пью, я пью только соевое. Вот. Самые верхние полки я, наверное, поставлю все напитки. Да, и обычное молоко тоже для Джейкоба. У меня есть такие еще очень эстетичные бутылочки, стеклянные. Вот, так что я не знаю, буду ли я что-то в них переливать. Ну, не знаю, давайте их на потом оставим, а пока просто положим их в упаковках. Также у меня здесь еще есть кола. Колу я никогда в жизни не буду и не пью. Вот, так что это только для Джейкоба. Да. Хотя я ему это запрещаю, но он это пьет. Да. Вот так вот. Упрямость, сама упрямость. Вот. Блин, так вообще не эстетично. Ладно. Вот так. Ой, ну это вообще некрасиво. Блин. Да ладно, мы ее, наверное, на вторую полку положим. Полку мы закончили. Теперь переходим на вторую. Так, вот это у меня сейчас 3 яичка. Но, поскольку у меня еще остается одно, я же его не выкину, да? Мы их переложим в вот эту коробочку. Знаете, что у меня в холодильнике-то? Хоть можно и мамонта найти, вот знаете. Так, яичками переложили. Пока их положим здесь. Так что, главное не запутаться. Этот хороший, а этот уже наверняка просроченный. Что-то разит не самой свежестью, так что давайте его побыстрее выкидывать. Еще забыла, у меня же еще есть соус. Его прям место здесь. Все. Так, вот. Идеально. Это что такое? А мороженое, блин. Это просто бисквитное мороженое. Понятно. У меня еще здесь есть вот такой вот сок. Самодельный, если что. Тоже не знаю, куда его положить, конечно. Ладно, давайте все за яйца положим. Итак, вторую полку мы закончили. Слава богу. И переходим к последней, третьей. Туда я планирую поставить все овощи и фрукты, также мясо тоже. Лимон. Так, я все благополучно уложила. Но, блин, как всегда, у меня остается что-то лишнее. Это мороженое. Я не знаю, куда его поставить вообще. Вот, но я планирую, наверное, сюда. Да. Ну, пусть будет так. Ну что ж, цветочки, я думаю, видео можно заканчивать. Я благополучно убрала свой холодильник. Ура!
Но если вам понравилось это видео, конечно же, ставьте лайки и подписки. Всех замечаю, ставлю лайки, сердечки. И до встречи в новом видео. И всем пока-пока, хорошего вам дня.